Вот, если я оставлю трубу как есть, прямо, да, просто ровно из, ну вот, из дырки, из дымосборника, поведу ее вверх, то она выйдет либо прямо вот в этот шов, ну, вот в этот стык, либо она выйдет немножко даже на этой крыше. А соответственно, это нужно будет лист железа такого же кровельного покупать, добавлять, чтобы под конек завести, чтобы вода не стекала, и тут сделать уголок, да, который зайдет под этот лист и под выдру, да. Ну, короче, это возня и расходы дополнительные. Вот. А если я трубу пододвину к стенке, тогда, ну, естественно, я, скорее всего, вот сюда вот выйду на эту плоскость. И тут уже проще будет. Так вот, мне как загнуть трубу сразу после дымосборника к стене или ну, пройти до задвижки, задвижку поставить и после задвижки только где-то в середине трубы начать ее загибать к стене. Как ты думаешь, Витя?